Доброго дня, шановні колеги. Ну, бачите, вже стало такою традицією, що кінці року ми переводимо з вами підсумки і дивимося, що ж ми за це зробили і що в нас відбулося. Можна сказати, що відбулося багато знакових Ну, Перше це будівництво і запуск сальдона зірка, створення надсучасний. Атлетичної арени і а, того, що повинно там бути, я маю на увазі обладнання, і багато чого. А, ми вперше в цьому році проводили в Кіровограді чемпіонат України, два чемпіонати України з легкої атлетики. Це а, теж була така величезна ну, така подія і задача, ми багато тут перебувалося пішишок і все остального. У нас дуже така класна позитивна динаміка розвитку нашої нашої незважаючи на все, що відбувається, от, як є величезні проблеми з фінансуванням, з підготовкою. Багато, багато, багато. Знаєте, ми з вами всіх живемо в одній країні і бачимо, що відбувається. От, але ми дивимося з величезним оптимізмом в майбутнє і не в останню чергу тому, що ви бачите, які в нас чудові спортсмени, молоді з величезним потужним потенціалом. І це тільки у нас сота частина нашого костяка, який, ну, сподіваємося, просто визначні результати. І ну, Ми так ставимо перед собою Володимир Іванович, він скромний, такий людина, він ніколи цього не скаже але ну, на, наразі у нас така э, надзадача э, э, – це, щоб э, представники э, кіровоградської випадки попали на різдвяну. По ітогам сезону тройка лучших легкоатлетів виглядає таким образом. Перше місце – Тесленко Денис, бронзовий призер командного чемпіонату України в 2014 році. На втором місці мастер спорта. На втором месте Пархоменко Виталий, тоже мастер спорта. Пятое место на чемпионате Украины. На третьем месте Виктория Маруценко, седьмое место на чемпионате Украины. Это все соревнования взрослых спортсменов. Затем есть такая группа молодежи, это спортсмены до 23 лет. Здесь первая номинация у Яковенко Дениса. Ой, Дмитра, Дмитрия, Яковенко Дмитрия, мастер спорта, чемпион, неоднократный уже, можно сказать, чемпион Украины среди взрослых, потому что он и зимой выиграл чемпионат, и зимой, и летом выиграл чемпионат Украины. И в который уже раз традиционно в этом году установил рекорд области в прыжках высоту 225 сантиметров. На втором месте э, Шелест Александр, тоже мастер спорта, э, спортсмен э, в этом году становился э, чемпионом Украины среди молодежи э, два э, два раза и э, ну, успешно выступал на на взрослых, взрослых соревнованиях. На третьем месте молодой спортсмен молодежного возраста Сенчишин Виктор, который занял седьмое место на чемпионате Украины здесь, в Кировораде, в беге на 3000 метров с препятствием. Среди юниоров на первом месте Мельник Татьяна. Она уже мастер спорта, в этом году выполнила норматив, стала чемпионкой Украины среди юниоров и Приняла участие в чемпионате мира среди юниоров в Америке, в Юджи. На втором месте среди юниоров Федоровский Григорий. Это спринтер, э, спринтер в, беге, в беге на 200 метров он завоевал бронзовую медаль на чемпионате Украины среди юниоров э, в Киеве. И на третьем месте Миронюк Александра это спортненка из района, Сноумировского района. Э, которая заняла шестое место в беге на 3000 метров с препятствиями. И последняя юношеская категория здесь у нас явным лидером в этом году стала Яна Качев, кандидат мастера спорта. В этом году ей чуть-чуть не хватило здесь на чемпионате в Кировограде, 7, 700, 800 не хватило до выполнения норматива в беге на 200 метров. На втором месте у нас на втором месте в юношеской категории Анастасия Думчева, которая была серебряным призером чемпионата Украины весной и попала на Европейский э, Олимпийский отбор э, в прыжках э, в тройном прыжке. И на третьем присутствующая здесь Юлия. Петренко, которая тоже завоевала серебряную медаль на чемпионате Украины в, в Кировограде здесь, в конце сезона. Но ну, в спорте есть такое определение, если одинаковые результаты, определение лучших. Это по второму лучшему результату. Ну, мне приятно э, объявить здесь, что на первом месте... Геннадий Сгитовецкий, тренер присутствующих здесь Димы и Юли, ну и отсутствующие Насти. Три человека из его спортсменов попали в эти номинации, и это уже, это уже второй год подряд он оказывается лучшим тренером. В работает О.С. Дюшор 2. Работает очень давно, с самого основания этой школы. На втором месте Валерий Гуз. Благодаря высоким достижениям Яны Качев, у него 681 очко. И на третьем, на третьем месте в сумме получился тренер 902 Нищеменко Вячеславов.